Ребята, всем привет. Итак, у нас сегодня вот такие вот наушники. Наушники фирмы Yomi модель NHS204. Такая вот упаковочка. Коробочка красивая. Так, что мы тут видим? Мы тут видим диаметр наушников 40 миллиметров, Частота звучания от 20 до 20 тысяч герц. 110 дБ. Кабель полтора метра и разъем 3,5 мм. Данные наушники делают, выпускаются в трех цветах. Черные, синие и красные. Так. У нас они синего цвета. Фирма Nommi, эта фирма выпускает цифровую технику. Вот и наушники. Вот одна одна из моделей этих наушников. Так, ну что, давайте откроем, посмотрим. Так. Ой, какие хорошие наушники! Вот смотрите, вот такие вот наушники вот синего цвета. Тут они из пластика. Тут кожзам, наверное, мягенький. Подушечки на самих динамиках тоже с кожзама мягенькие. Кабель полтора метровый, довольно-таки прочный. Можно не бояться, что он порвется. Да, для телефона есть микрофон, чтобы отвечать. Тут Чуть-чуть так плавают наушники. Имеется регулировка такая вот. Больше-меньше делать. Ну, еще такие. Пластик хороший. Если упадет, думаю, ничего с ними даже не случится, если случайно выронить. Да, благодаря вот этим подушечкам Получается очень хорошая изоляция, и вы можете погрузиться в музыку и не слышать вообще посторонних шумов никаких. Качество звучания очень хорошее. Можно слушать музыку, думаю, играть будет неплохо. игры будет хорошее звучание, смотреть фильмы. Хорошие наушники, мне нравятся. Очень такие качественные, крепкие. Ну что про данные наушники еще сказать? Больше как бы и нечего сказать. По качеству звучания очень хорошие. Я думаю, что могут конкурировать даже с наушниками, которые стоят намного дороже этих. Эти сравнительно недорогие. То есть как бы бюджетный вариант но ну, очень хорошее звучание так что ребята советую хорошие наушники покупайте ну на этом наверное все до свидания